Здравствуйте, с вами Александр Залуцкий, и в этом видео я покажу видеопорядовку открытого камина. Спонсор этого видеоролика Андрей Рузанкин. Он заказал проект, оплатил его, и вот для вас я показываю этот проект. Задача была такая: построить большой камин, ширина его метр, вот 1024 миллиметра, высота 840 миллиметров, высота портала. Помещение больше 40 квадратных метров, и задача была еще завести воздух с улицы. Он стоит возле наружной стены, здесь будет канал подходить, и здесь задвижка, которая будет перекрывать этот канал. Вот размеры его видите. Основание камина 858 миллиметров на 1720. Сам камин чуть-чуть поуже. Давайте посмотрим с первого ряда. Так, ну вот размеры основания 1720 на 858. И здесь небольшой такой отступ 6 сантиметров от стены. И здесь будет заводиться канал с улицы. Второй ряд с перевязкой. Вот третий ряд. Здесь мы укладываем наружный периметр камина и футировка. Футировка у нас из огнеупорного кирпича ШБ8. И делаем зазор. Здесь зазор 30 миллиметров, а с боков и спереди по 20 миллиметров зазор. Четвертый ряд. В четвертом ряду мы устанавливаем сзади задвижку. Задвижку используем компании Литком ЗВ1. Посадочный размер у него 160 миллиметров на 300. Вот она, задвижка стала сюда. Следующий ряд у нас пятый, шестой. Все идет зазором. Вот в этот зазор будет поступать воздух с улицы, обходить вокруг футировки, и вот в этот зазор выходить для подачи в топливник. Со следующего ряда, с седьмого, начинаем зуб. Подрезаем вот так вот кирпич под углом 22 градуса. Вот этот угол 22 градуса. И соответственно вот этот угол, вот тоже, вот этот угол 22 градуса. Восьмой ряд. Следующий, вот эта задняя стенка идет под наклоном, кладется. Задняя стенка с боковыми стенками не перевязывается. Кладка идет красный кирпич на глино-песчаную смесь, а огнеупорный кирпич на смесь для огнеупорного кирпича. Обычно используется Мертель 28 или смесь, допустим, терракот, кладочная смесь, шамотная, глина шамотная, или плитонит, огнеупор, смесь. Девятый ряд. Все, так мы поднимаем. Угол наклона задней стенки 22 градуса. Десятый ряд. 11 ряд. Вот. Да, здесь не показал, что сзади с 9 ряда мы делаем такой выступ и тоже подрезаем под 22 градуса. Между огнеупорным кирпичом и красным прокладываем керобланки толщиной 13 миллиметров, самый тонкий, или используем базальтовый картон толщиной 10 миллиметров, чтобы при нагревании огнеупорного кирпича не давил на красный, чтобы тут вот этот зазор был заполнен негорючим теплоизолятором. И следующий также напускается, под углом подрезается.
Так, 11 ряд, 12 ряд, 13, 14 ряд. Ну, здесь все так же подрезается. Здесь также идет все это отступ от стены. На 15 ряду перекрываем портал камина перемычкой, собранной на шпильки. Две шпильки, одна сверху, другая снизу. Собирается на глино-песчаную смесь с добавлением цемента. 16 ряд. Все, зуб у нас заканчивается, и идет периметр камина. 17 ряд. Здесь мы с боков начинаем подрезать вот такие кирпичи. Здесь угол у нас 45 градусов. Здесь и здесь. 18 ряд. Так, делаем небольшую полочку, выступ на 6 сантиметров вперед. И с этой стороны кирпич тоже подрезан под 45 градусов. И с боков тоже под 45. Отсюда и отсюда. Задняя стенка идет ровно, не подрезается. 19 ряд. Здесь мы по переду подрезаем под 45 градусов. И Так, нет, отставить. Здесь мы подрезаем под 22 градуса, вот этот угол. И здесь тоже по 22 градуса. И смещаем вот здесь вплотную к стене. То есть на 6 сантиметров вот эта верхняя часть смещается вплотную к стене. И дальше мы делаем дымосборник. Просто кладется периметр. 20 ряд, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ряд. Здесь мы начинаем спереди и сзади заужать дымосборник. Тоже подрезаем вот эти кирпичи под 45 градусов. Вот этот размер у нас 3/4 кирпича, то есть 190 миллиметров. И соответственно спереди тоже верхний размер 190, нижний размер у нас вот этого кирпича, сейчас покажу. Вот здесь у нас 120 миллиметров размер. Следующим рядом мы еще сужаем, то есть вот это уже целый кирпич, поверху идет 250, по низу 190. Здесь вот такие вырезаем кирпичи фигурные, вот на углы, на всех 4 углах такие кирпичи, и в него вставлены вот такой вот, сверху 190, снизу 120 миллиметров. Вот они все на всех углах, здесь зеркально, как этому. Следующий ряд 29, еще заужаем. Здесь тоже вот этот идет периметр из целых кирпичей, а здесь вот эти идут 3/4. Этот 3/4 распилена вдоль. Вот, и для того, чтобы была перевязка швов, вот здесь вдоль распилены вот эти с краю, и вот здесь с краю тоже распилены вдоль. А вот здесь мы уже оставляем место под дымоход и под задвижку. Следующий ряд 30. Вот так перекрываем. Тоже здесь кирпичи распилены вдоль. Здесь половинка. Все остальное с целых кирпичей. И в этот ряд мы уже в 30 ряду ставим задвижку. Задвижку я рекомендую поставить ЗВП 6 от компании Elite.com. Посадочный размер у нее 385 на 260. 385 на 260. Закрываем следующим рядом задвижку 31, и следующий ряд у нас уже идет отдельно дымоход внутри и отдельно просто периметр. Заказчик захотел, чтобы дымосборник шел прямой до потолка, и то есть вот где-то фальшивая стена просто идет до потолка, а внутри ее идет дымоход семерик. 33, 34, тут все повторяется. И так до самого потолка. Вот.
Камин простой, но небольшое усложнение из-за того, что подводим мы воздух с улицы. Для тех, кому мало такой видеопорядовки, чтобы сложить камин, вы можете приобрести порядовку, которую можно распечатать, и список материалов. Стоимость порядовки со списком материалов 1500 рублей. Вы можете написать на Viber, WhatsApp, это номер будет в описании. Если видео было полезным, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал.